что ему стучит, а ему стучит королева Пентаклей, постучится к нему. Возможно, он захочет совершить к ней поездку. Вот человек может переместиться на другое место жительства и захочет какого-то праздника, спокойного такого времяпрепровождения, и высшие силы пошлют ему женщину спокойную, королеву Пентаклей. Спокойная, незамужняя, изобильная женщина. Гремит ему искушение, ему захочется чего-то запретного. Захочется, возможно, ему секса. Возможно, захочется ему еще поехать дальше. То есть посмотрит на одну женщину и поедет дальше. И поездка может быть очень успешная. То есть человек войдет во вкус, э, поедет дальше. Двери ему открывает разочарование в любви и желание чего-то новенького. И выбор. То есть он захочет усидеть сразу на двух стульях. Ему понравится и одна женщина, и вторая. Выбор тяжелый для него. Возможно, человек захочет праздника, участвовать в каком-то семейном празднике. Вот. На порог ему ступает ситуация, когда он будет действительно победителем. То есть он добьется своего, он будет участником какого-то праздника. И это судьбоносная ситуация в его жизни. Что его побеспокоит? Побеспокоит его ложь, как он думает. Вот. И очень быстрое передвижение. Вот. Что его успокоит? Успокоит его признание в любви. То есть он признается в любви и может сразу оказаться женатым человеком. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Буду рада.